проблема сегодня громаднейшая. В бюджете денег нет. Мы прекрасно понимаем, что сегодня для того, чтобы обеспечить такое количество людей без квартирных, денег нет. Мы задумались над тем, а что же можно помочь, чем помочь и как можно сделать, как приблизить вот эту заветную мечту каждой семьи, которая сегодня осталась выброшена, которая сегодня никому не нужна в обществе. Есть, оказывается, альтернативные пути решения данной проблемы. Мне на первый взгляд вроде бы и простые, а оказалось, что это очень сложная проблема, притом эта проблема создана в самой системе, в системе и теми людьми, которые обязаны обеспечивать жильем по своим функциональным обязанностям. Нам и была разработана альтернативная, можно так сказать, программа обеспечения жильем нашей организации. В чем она заключается, я вкратце вам расскажу. Сегодня в Министерстве обороны имеется громадное количество свободных земель. Громадное количество. Для того, чтобы обеспечить вот эти 130 тысяч бесквартирных э, и, и, и реализовать их неправо на получение земли, надо всего лишь 3-4% тех земель, которые сегодня имеются в Министерстве обороны свободными задуматься, 3-4 процента. Всего лишь надо отдать для того, чтобы каждый бесквартирный офицер, семья, военнослужащий, служащий получили то, что ему положено по достоинству. То, что ему положено по закону. Вы все прекрасно знаете, согласно земельного кодекса, каждому из нас положено там, 10 соток это земли под дачу, 12 соток под э, сад, 10 соток под дом, 1 сотка под гараж. Это каждому гражданину Украины положено. Мы говорим, сегодня в стране практически все были защищены. Когда-то, когда распалась великая держава, каждый получил что-то. Рабочие на заводах получили сертификаты, государственные служащие. Крестьяне получили землю. А что получили офицеры, прапорщики, члены их семей, которые ездили по Забайкалю, которые ездили по Средней Азии, которые служили в горячих точках, которые прошли, видели кровь, которые видели смерть. Что получили они взамен? А взамен они не получили ничего. Они получили право. Они получили право после увольнения в течение трех лет получить жилье. Прошло 20 лет. А воз и ныне там. Хотя, вроде бы, проще простого. Вот она, земля дайте этому бесквартирному. В чем заключается сама схема? Сама схема заключается в том, что мы просим Министерство обороны дать каждому бесквартирному офицеру 10 соток земли. Есть военный городок, там 10 гектаров земли. Получают люди землю по 10 соток. У нас разработана целая программа и разработано там где-то около 15 договоров, где мы как общественная организация защищаем интересы вот этих людей, которые получат землю. От получения земли до получения квартиры. То есть человек, который получает землю 10 соток в этом городке, он меняет эту землю на квартиру. Мы заключили 4 года назад договор с одной израильской компанией на инвестиции в размерах миллиарда долларов. И я вам скажу, что мы считали, что это самая большая проблема будет у нас, это получить деньги, получить финансирование для данного проекта. Это будет самое, самое простое, мы думали, это будет получить землю. Потому вроде бы ничего плохого нет. Не то, что плохого нет. На сегодняшний день обязаны людям дать что-то. Мы говорим, дайте то, что ему положено. То бишь, сегодня дал 10 соток земли. Мы на этой земле строим, ну, инвестор строит жилье, мы контролируем от начала строительства до сдачи в эксплуатацию, получения квартиры этими людьми. Инвестор получает свою прибыль, люди получают свои квартиры. Без бюджета не тратится ни одной копейки денег. Схема абсолютно прозрачная. Прозрачная в чем? Что в этой схеме не участвует ни один государственный чиновник. Здесь схема простая. Министерство обороны отказывается от земли в пользу, по списку в пользу Иванова, Петрова, Сидорова без квартирных, которые стоят в очереди, к примеру, в городе Чернигове. Эта земля передается местному органу самоуправления. Местный орган самоуправления выделяет эту землю, опять же, по закону, он обязан выделить именно Иванову, Петрову, Сидорову. Все, городок есть. Понимание с головами имеется. Я вместе с головой, мы проехали в Черниеве встречались с головой, в Полтаве встречались с Голой, в Черкасах встречались, в Луцке встречались. Головы понимают это и идут навстречу.